c'est drôle que tu me parles de ça parce que justement, tu sais, toutes mes interventions que je fais en lien avec le TSA, ça fonctionne tout avec ceux qui ont un... Tabarnak! Hey, ça a été enregistré. Ben shit! Elle va pas continuer certain. Dream about what happens when you see my face again. The only all your stupid friends. If you kiss me, will it be just like I dreamed it? Will it patch your broken wings? I'm only 17. I don't know anything, but I know I miss you. Standing in your cardigan. Смотри аккуратнее. Не гоняй, погода готовая. Я не гоняй. Я не гоняй. В смысле не гоняй? Я еду спокойно. То, что ты вылетел, это ты виноват. Ты одна? Я в машине еду. Ага. Ну, короче, Леха мне вчера говорит, хлопает, единая Россия. Алло. Да. Она такая, ой, говорит, что это у вас не платят? У нас, говорит, муж в текучке работает, все, говорит, платят.
пока, говорю, вот, я говорю, просто не знаю, как правильно написать. Мы придем, говорю, завтра, ну, там все вместе или фамилию укажем. Погнали, братан. Блин, я такой баклан. Да бакланил. Да. Да. Да, скорее всего, дорогу сейчас просто. Бляха, выглядит страшновато. Опа, смотри, как повело, чувак.